Добрый день, меня зовут Санина Катерина, я дизайнер и декоратор интерьера, и сегодня мы поговорим о том, как украсить дом к новогодним праздникам, а именно мы поговорим о каминах. Мы поговорим о том, из чего камины можно изготовить, как оформить пространство внутри камина, о том, как камин можно задекорировать и о том, какие есть нюансы при выборе материала, из чего камин можно сделать. Итак, камин можно оформить дома, во-первых, из кирпича, во-вторых, из гипсокартонной конструкции, в-третьих, из пенопласта, из листов пенопласта, в-четвертых, из картонных коробок, в-пятых, можно сделать камин из дерева и деревянных конструкций, в-шестых, можно сделать камин из полиуретановых конструкций. Продаются как готовые полиуретановые порталы, камины, так и можно купить полиуретановые отдельные элементы и собрать из них камин, как полиуретановые, так и пенопластовые. И седьмой способ: можно просто нарисовать, либо распечатать изображение камина и прикрепить его к стене. Декор камина, непосредственно его оформление, зависит от того, из чего вы сделали основу. Если вы сделали основу стационарную твердую конструкцию, то вы можете его декорировать любым удобным способом, вплоть до того, чтобы обкладывать его плиткой, либо обклеивать его плиточками из гипса или другого материала. Допустим, есть такие отделочные материалы, как имитация природного камня, либо непосредственно природный камень. Если же у вас камин, основание камина сделано из легких каких-то конструкций, из пенопласта, либо из картонных коробок, то декорировать его вы можете тоже только легкими какими-то элементами. Либо его прокрасить, либо оформить как папье-маше, либо загрунтовать акриловым грунтом. А также поверхность можно декорировать полиуретановыми и пенопластовыми элементами, либо можно обклеить камин виниловыми обоями с имитацией кирпичной кладки. В конце концов, если вы умеете и можете красиво нарисовать, вы можете покрасить камин в белый цвет и на нем нарисовать имитацию кирпича. Если вы решили сделать камин акцентом в вашем интерьере и использовать этот декор не только в новогодние праздники, вы можете покрасить его однотонной яркой краской, голубой, желтой, любой из вам понравившийся. Только самое главное, если у вас камин изготовлен из пенопластовой конструкции, либо сам камин, либо декор камина, то ни в коем случае нельзя использовать краску из баллона, потому что пенопласт при взаимодействии с краской из баллона, он просто плавится и тает. Очень важно при декоре камина понимать, чтобы камин вписался в общий интерьер помещения, а также принять для себя решение: вы декорируете камин искусственными материалами, либо декорируете камин натуральными материалами, либо же имитируете натуральный материал. Если вы, допустим, у вас дом в стиле шале, или у вас такой мягкий, уютный интерьер там в Провансе, и вы решили сделать камин в стиле хай-тек, то это будет смотреться очень неорганично. И наоборот, если вот здесь, как в нашем случае, белые стены, белый камин, и на камине очень уместны какие-то полиуретановые элементы в небольшом количестве. Самое главное в таком случае не переборщить и не заклеить полностью всю поверхность камина этими элементами. Важно отделить портал, ту часть, на которой будет все установлено, и края камина. Также можно сделать декор в виде вот такого круглого элемента, который принесет изюминку в ваш камин. Внутреннее пространство камина можно декорировать разными способами. Во-первых, можно распечатать красивую картинку живого пламени. Во-вторых, если вы опять же умеете рисовать, можно нарисовать камин, можно нарисовать пламя и вставить во внутреннее пространство. Третий вариант: можно оформить это внутреннее пространство свечами. Естественно, большие свечи будут смотреться очень оригинально, но точно так же можно поставить и маленькие свечи. В данном случае зажигать свечи нельзя. В данном случае свечи необходимо выставить за границы портала. Потому что если мы зажжем свечи, то у нас все пенопластовые конструкции в данном случае расплавятся. То есть элементы безопасности должны присутствовать. Также, если вы оформляете камин, внутреннее пространство камина свечами, можно оформить заднюю стенку внутреннего пространства зеркальными панелями. Во-первых, это увеличит пространство внутреннее. Во-вторых, это удвоит количество свечей и живого огня. Если вы сделали камин достаточно глубоким и просторным, внутреннее пространство можно заполнить деревянными брусьями.
ну, как связку дров купить у дороги или в строительных магазинах, да, и оформить это как в деревнях печи, полностью заполнив все пространство. Если же у вас камин нарисован, либо сделан из полиуретана, либо просто нет пространства, можно сделать имитацию и оформить камин вот такими спилами, и тоже будет замечательно смотреться. Эти же спилы можно использовать вот при декоре, при оформлении камина свечами. На них можно поставить свечи. Даже если они будут гореть, они могут служить как подсвечником, так и дополнительным декоративным элементом. Также внутреннее пространство камина можно оформить грифельной доской, на которой вы будете рисовать каждый раз все, что вам захочется. Захотелось теплого огня, нарисовали огонь. Захотелось написать сообщение любимому, вы написали там слова любви и благодарности. Также камин может быть просто рамой для оформления чего-то. В таком случае во внутреннее пространство можно оформить, можно положить либо книги, либо расставить красиво цветы, либо даже использовать камин для хранения детских игрушек. Итак, для того, чтобы понять, как и из каких материалов сделать вам камин, вам необходимо ответить на следующие вопросы. Первое – это можно ли трогать стены или нет. Если у вас общественное помещение, либо съемная квартира, вам наверняка не разрешат трогать стены. Следовательно, вы можете делать камин только либо из каких-то легких конструкций, которые не крепятся стационарно к стене. Вы можете сделать камин из картонных коробок, либо из каких-то легких полиуретановых элементов, либо вы можете декорировать полку, либо повесить просто изображение камина на стену, при этом не затронув строительные конструктивные элементы. Либо вы можете делать такой вариант, как в данном случае приставной угловой вариант, тогда он будет достаточно стойкий и не затрагивает стены. Второй момент, на который вы должны ответить, это опять же, да, жилое либо домашнее пространство, потому что, допустим, в жилом пространстве нельзя делать камины из пенопласта. Во-первых, потому что пенопласт токсичен, во-вторых, потому что при изготовлении и при работе с пенопластом остается очень много маленьких частей, которые могут попасть в дыхательные пути со всеми негативными последствиями. А также, если вы хотите сделать камин в доме, где есть маленькие дети, вы должны учитывать вопросы безопасности. Первый вопрос – это то, что конструкция должна быть достаточно стационарная и недвижимая. Либо второй момент, вы можете выйти из этой ситуации, сделав наоборот супер легкий и нетравматичный камин, который даже при взаимодействии с ребенком не несет ему травм и ущерба. Соответственно, когда в доме есть маленькие дети, да, маленькие, это я имею в виду ползунки и там начало ходунки, соответственно, ни о каких свечах, на каких-то пенопластовых конструкциях не может быть и речи, потому что дети все тянут в рот, они все пробуют, они все пытаются откусить, попробовать, лизнуть и так далее. Важный момент при выборе материала, из чего сделать камин, это вы должны понять, для чего вам нужен камин. Вам нужен камин для того, чтобы на полку поставить красивый декор. Вам нужен камин, в конце концов, просто для того, чтобы на День Святого Николая повесить сапожки для подарков детям. Или вам нужен камин для профессионального использования, для фотодней, и тогда он должен быть фотогеничен. В первом случае, если вам нужен камин просто для сапожков, тогда вы можете не заморачиваться по поводу конструкции, распечатайте либо нарисуйте красивое изображение камина, прикрепите несколько гвоздиков, повесьте сапожки, положите в них подарки, и после праздников уберите всю эту декорацию, и будет вам счастье. Второй момент, если вам необходима поверхность, на которую надо поставить декор либо подарки, то вы можете оформить камин в виде полки. Третий момент. Если вам необходимо сделать камин для фотозоны, либо для фотодней, тогда он должен быть максимально ярким и максимально натуральным, потому что, естественно, уже оформив его, разрисовав самостоятельно, либо оформив его в таком виде, который вы сделаете для себя дома, для фотозоны, это должен быть более профессиональный декор, и он идеально, если он будет однотонный, либо уже оформлен в виде как натурального камина, это кирпичная кладка, либо оформление камней. Ну и, естественно, такой очень важный момент, как наличие времени. Если у вас совсем мало времени, вы можете заказать полиуретановую конструкцию уже готового камина, прикрепить его к стене
Если даже вам можно трогать стены, вы можете прикрепить стационарно. Если нельзя, вы можете приставить в виде приставной конструкции и наслаждаться уютом, теплом и красотой в этот новогодний вечер и во все праздники, которые грядут. Если вы оформили камин с полкой, либо с пространством, на которое можно что-то поставить, да, вы можете декорировать элементами декора, которые у вас есть. Как у нас было, да, это могут быть подарки. То есть можно выложить подарки для друзей и родственников в качестве декора. Либо вот у нас такой минималистичный камин. Декорировать его можно такими новогодними элементами декора. А мастер-класс по созданию такого декора вы можете увидеть в следующем видео на моем канале. Если вы вдохновились идеей создания камина, то в инфобоксе для вас я оставила ссылки на видео по созданию и декору разного вида каминов от моих любимых русскоязычных блогеров. С вами была Санина Катерина, дизайнер-декоратор интерьера. До новых встреч!